Так, всем куку. А у тебе надо подсдуть подушку немножко. Да. Так, ребята, это у нас важный этап, когда мы уселись. Вот сейчас Коля пошел еще смотреть поляну. Там, может быть, колышек у нас где-то затерялся. Так, и все. Спасибо этому прекрасному месту. Мы здесь провели 4 ночи, ребята. Из-за сильнейшего ливня и ветра вчера мы не двинулись. Вот, зато сегодня идут тучи опять. Но мы уже собрались хотя бы. И сегодня намного теплее. Вот, а тучи идут. Ну ничего, у нас дождевики есть. Даже тент мы оставили, если что. Можно будет под него забраться. Вот. Так что ура, ура! Так, ну что, ребята, навстречу новым приключениям, хорошим и замечательным. И как открылись лотосы все, смотрите. Когда солнышко, оказывается, они дышат. Я думала, они как открываются, так и все. Они то открываются, то закрываются. Здесь, оказывается, они тоже были распущены, Коль. Они просто закрылись тогда, и мы решили, что бутоны у них. Нет, они тут тоже распустились. Все, отлично. Ой, какие красивые эти лотосы. А нас почему-то против течения несет. Здесь, видимо, какое-то такое вот течение обратное. Вперед! Так, вот наш на язычок выходим. Ага. Там, кстати, будет сейчас мостик. Мостик будет. Да. Так, а где утята? Спрятались. Тут уточка с маленькими утятками. Ой, легко прошли, отлично, воды много. Очень приятно. Утятницы. По такой прекрасной реке. Да. Так, справа бревно. Идем прямо. Вон обгрызенные деревья. Да, да, да. Вот, смотрите. Не, ну тут до самого верха обгрызено. А, это сушняк уже сухой. Так. Главное, вот, и выехали сразу гигантская скала вон там. Поворотах. Да, ну как, мы у нас же смартфон, будем все время смотреть, когда сомневаться. Карта у нас. А, я вспомнила, C-Maps надо, не Викимапию эту, а C-Maps. Вот очень хорошее приложение со стоянками, и это, оно, в общем, надо попробовать его. Ура! Вот мы стояли, тут рядом громадные. Главное, что это не вью. Вот, а здесь люди, я думаю, откуда они все выезжают? Они вон там проходили, понятно. И не этот. Ну, немножко напоминает. Ура! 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 Так, ну ладно. Бежит, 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 бежит. Да, все время держаться правее. Вот куда течение пошло. Ага. Ой, такой резкий поворот направо. 90 градусов. Так, впереди у нас вот мост, ребята, автомобильный пошел. Как хорошо стремненько прелесть. Ну, быстро течение. Веточка прям. О! Отлично, отлично.
там сразу, смотри, налево уходим. Воды много, слушай, классно, правда? Мы сейчас сплавляемся, это начало июля, ребята. А еще мы сплавлялись несколько лет назад по ней. Было что? Начало августа, да? Уже почти конец августа. Конец августа мы? Ну, ближе к середине или к концу августа. В середине. Да. И воды было мало, да. Уже почти все в сентябре вернулись. И со стремнинами у нас была, в принципе, вдвоем такая вот первая река тогда. Сейчас нам уже спокойнее все. Первый перекат задом. Первый свой перекат мы прошли задом. Ветерок нам в лицо. Ну, после того дождя, который был на Двине, помню, земляничный. О, это вообще... Это все райское место. Все остальное теперь уже Гаятки, да еще покрытые. Ну, здесь, видимо, все прорезано. Ой, какая-то впереди бревнюха. Здесь все прорезано должно быть. Ну здесь очень... А вот впереди бревно какое-то странное. Слушай. Новое, видать. Ну, я думаю, что это можно будет проехать. Это бобер. А, не, оно идет так боком. Сейчас я вам покажу. Это бобер. Это бубер. Ты бобра поймал. Смотрите, какие тут красивые камни. Скалы большие. Так, Николюсе, нам нужно списаться. Давай вот к берегу как бы. К берегу давай. Вот так вот, да, и нас занесет. О, хорошо. Вот здесь вот еще, видишь, как. Ой, скребанули. Чуть-чуть. Ну смотри, какие мангровые эти заросли, как у нас возле дома. Такие похожий лес мангровый. Наверное, здесь. У какого дома нашего? Там никаких зарослей нет. Там нету, ты что, там все цивильно. Там есть. Есть, да, но там цивильно, здесь-то вообще трущоба не проходить. Так, к берегу, к тому. Ага. Давай к тому берегу. А я помню вот сейчас вот это место, как мы проходили, Николай. Трущоба — это разрушенный дом, а это чищоба. Так, теперь знаешь как? Тоже мы сейчас на тот берег как бы, а потом завернем резко. Давай. Смотри. Раз, и два. Камера. Давай. Что такое? Я с камерой занимаюсь. Еще. Так. Ну вот. А это деревце, смотри, свеженькое, но уже прорезанное. Еще на нем эти листики даже есть. Так, и теперь, знаешь, вот так вот мы идем. Понятно, да? Чтобы нам в тот поворот вписаться, нам надо к тому берегу идти. Сейчас, а потом мы завернем резко. Вот коряга далеко тут лежит. Мы вписались. Камера. Да, тут видишь, такой пошел, как это называется, слалом. Некоторые. Салом. Так, опять вот идем к тому берегу, как бы носом, да, а потом поворачиваем резко. Иначе... Поможем на вас. Оп! Пошли. По языку, да? Да, по языку. Нет, по языкам. Между. Так, и теперь опять к тому берегу пошли. Так. Пошли к тому берегу. Коряга. Где? А, вот это мы идем сейчас. Коряга. Вот тут, видите, дерево. Так. Опять будет поворотик. Так, вот здесь пройдем или на течение пойдем? Ой, мы боком как-то
Вон нас зайка. Ну так ты не рулишь. Нас диагонали занесло, а ты стоишь не рулишь. Фу, ребята, вот какие камушки приезжают. О, класс. Можно отдохнуть немножко. Я помню, мы когда выезжали в такие места, ты говорила: о, щучьи места. Классно. Так тут так неудобно. Вот. Но мы едем. Нам сейчас, ребята, переместиться в очень красивое место надо. Поэтому мы там половим рыбку, а сейчас нам ехать надо, потому что тучи на нас находят тут. И т.д. и т.п. Лучше мы пройдем сегодня все, что нам надо. Спокойно. Пока мы не уставшие, отдохнувшие. Впереди стремнинки. О, впереди стремнинка с шеверками. Такая. Не так. А вот этот... Ну здесь воды. Раз мы в прошлый раз прошли, то теперь мы должны... Справа, да? Так, посередине, по-моему, вон идет язык посередине прям. Видишь? Посередине пошли. Только нам на него выйти еще надо. Что ты делаешь? Вот сейчас. Не туда, не туда. Вот он прям. И подождите. О. Отлично. Ура! Несет нас. Ой, как здесь. Ага. Водичка Это шумит. веселые сурикаты. Да, веселенький. Так, а теперь нам правее держаться, нам правее. Ну нет, знаешь, мне кажется, что двигаться туда, направо. Да, направо. Здесь какая-то болото. Болото. Да. Ну вот по карте все было, надо было право выбирать. А вон тут тоже какая-то болотина странная. Но там еще и коряги. Так что сюда, получается. Здесь должен быть проход сейчас ближе к левому берегу. Да, какой-то проход есть. Аня здесь. Надо же, человек как... Смотрите, ребята, как человек уединился. У него дом тут, баня, лодочки. Тут это на дом очень мало. Пристальная. Нет, это дом, прям лесенки, вон крыша. Лесенка, это какой-то он металлический. Ну, нам показалась труба какая-то, а оказалось, что это... А он цвета такого, цвета. Водокачка. Вот, оказалось, что дом, и там даже беседочка красивая есть. А у нас А вот тут... это, вон там коричневый домик. Это банька, наверное, или веранда. А этот дом, он какой-то как будто часть водокачки. А там колодец, что ли, вон что-то такое еще есть между всем этим. Ну, очень что-то хорошо тут устроился, никого рядом нет. Правда, дорога вон там слышна, но это мелочи. Может, это какой-нибудь дежурный водомер. Вот он меряет. Вон там дорога впереди, ребята. Сколько так, воды? Вот мы уже сюда вот приплыли. Пришел, измерил и ушел. Пошло, да. Эй, кто тут есть? Птички полетели. Еще сразу один мост, вот видите, автомобильный. Эй. Есть. Ого! Веселые путешественники. Да, путешествия и приключения, да, обязательно. Самое главное. А? Не туда снимаешь-то, сюда снимаешь. О. Маленький окунек. Какой? Хрена себе лапать. Вот это Ура! лапать, ребята. Смотрите, какое окунище. Ура! Супер, наконец-то! Вот это окунище, Ой, ребята. вообще. Ой, ребята, господи, наконец-то мы поймали хорошую рыбку. Да мы там этой малек этот едим. Смотри, какой. О. Смотри, он как судачок такой маленький. Как бы. Да, Не, ну да, это да. окунь, ребята. Смотрите, какой он здесь продолговатый, такой длинный, не Да, округлый. да, да, да. И такого Не держи каменно-кирпичного. над водой, не держи над А он у водой. меня хорошо зацеплен.
каменно-кирпич такого, не кирпично, каменно-серого цвета такого. Ага. Мутно-синего. Ой, супер вообще, класс. Смотри, какой Хорошая рыба. крупный окунек. Да. Вообще хороший приятственный просто. окунек. Да. Ну, ребята, это где-то, ну, не полкило, но грамм 500, наверное. А нет, не 500, ну, грамм 450 есть, я думаю. Да. А может и полкило даже. Есть, наверное. Круто вообще. Солнышко. Я сначала думал, Ой, и щука. радуга, смотри, какая радуга. Вон. Засними. Да, ой, Ага. супер. Какая-то странная радуга в другую сторону, ребята. Вообще не дугой Да. над землей, а дугой над небом. Какой-то ореол вокруг солнца странный очень, да. А еще раз меня покажи. Так, сейчас покажу. Ура, ребята! Ура, Это ура, такой ура. замечательный окунь, смотрите. Ой, можно на костерке будет сделать, да. Да. А может, Это, и пожарим, это вот я посмотрим. говорю 450 не меньше, а может даже и 500 грамм. Смотрите, вот он мне. Вот моя рука, да? О, вот он какой длины. Ой, как приятно, представляю себе поймать такую рыбешку вообще. А он так сопротивлялся прямо как щука. Ой, как мне тоже хватит. Ну, полови еще здесь пока. У нас время есть, темнеет поздно. Я не ожидал, что окунь такой крупный. Ой, как классно, я аж мне тоже захотелось скинуть и поймать. Вот тоже смотрите, на рыбешку. какой воблер. Рейдан называется. Очень хороший. Я на него ловил между Слитным, рядом со Слитным островом щуку. На этот очень хороший Мгм. воблер. И на луге я на него поймал. Зацепился хорошо на 2 крючка Подписка заднего тройника. и лайк, а также Подписывайтесь комментарий. на канал. Мы будем вам очень благодарны Нажимайте за на это. колокольчик. А то у нас на канале, ребята, больше 550 или сколько-то там видео. Так что, Ну, ты заметь, что это Подписывайтесь. поменяется. Ты сейчас говоришь, а сейчас будет больше уже. да, Как- ну, Когда вы Конечно. это смотрите, их возможно... Вот еще один, ребятки. Ну, покажи поменьше. мне. Да, маленький. По сравнению Не, с ну тем, все равно. ну, нормальный, короче. Покушать Нормально. можно, да, отлично. А мы тут разложилась, я делаю бутерброды, потому что уже, сколько я там сказала, почти 2 часа. Это час. как Час, бы. почти час, да. Не верю уже, особенно у меня был завтрак очень слабенький. Дальше одна колеса. Так, и вот я делаю вот такой вот бутербродик с чесноком, салом, пулей и луком сейчас. И помрем на голову. Ой, вообще, как круто, когда и рыбка большая. То уже маленько что-то, мы разучились маленькую готовить. Надо просто ее жарить на масле. А эту можно на решетке. А хочешь утру делай, хочешь чего? А мы можем на решетке, по моему методу, когда в коже с майонезом и чесноком. И тогда будет как копченая, как мы делали на конденсаре. Тебе очень понравилось, я помню. И заодно мясо, этот окунь не сгорит, обгорит только чешуя. Давай. Я Сейчас теперь жди. Хорошо. Тогда я кину еще. Мгм. Смотри, смотри, несет так как в обратную сторону. Это потому что заводь, река здесь делает этот аппендикс. Вот это вкуснятина. А зимой из него получается целая сковородка икры с бортами. Надо же, зимой икра есть в окуне. Да, бывает. Но это не сейчас, а зимой, в этом, в марте. А мы стоим, ребята, на камне. А? Мы стоим на камне, и нас никуда не несет. Да. Я утолила вдруг свой какой-то неожиданный, очень сильный голод. Просто с утра всего несколько ложек Потому что этого завтракать сделала. надо, обязательно. А мы вчера поздно ужинали, и мне вообще не хотелось. Мне есть. так вчера не понравилась эта рыба. Ой, фу, Забудем. какую мы плохую рыбу сделали вчера. Это я, ребята, беру на себя ответственность. Значит, ни в коем случае, не, ну, во-первых, она была уже, видно, не очень свежая. Вот, потому что мы, это Да за слушай, целый слишком день, много наверное. уксуса, всё кислое, фу. Мы можем с лимоном делать. Так я говорю, вот у меня метод на решетке С сделать. чесноком. И майонезом, Чеснок, да. майонезом, да. Вот. И я вот этот маринад вылила прям в сковороду, когда делала. Ну, ее типа потушить, чтобы не сгорело. И эта гадость жуткая получилась. Лучше поджаривать, побольше масла положить и на масле поджаривать эту маленькую рыбу. Я раньше всегда так делала, и очень вкусно было. Она такая с хрустящей корочкой. Ну, буду по своей технологии. Ешь прям с этими с косточками. Вот, было вкусно. Но тем не менее, Николюсенцев вчера съел, не хотел, но ел. Да.
по привычке, по инерции, вернее. Смотри, рыба плещется, вот прямо вот здесь, видел? И такая не маленькая, прямо здесь вот рядом. А мы заехали не в ту Захоботину, сейчас нам обратно надо будет. Ну, тут недалеко. Вообще Захоботин будет много, надо будет чаще смотреть на карту. Ну, тут особо никто не... Проблема у меня такая. Во-первых, от солнца не видно в смартфоне, что. И плюс, когда у меня там стоит этот шифр входить, я его не вижу. Он такой неяркий. Вот, ну, как-то удается входить, сделать графический этот шифр, ключ. Так, смотрите, что у нас произошло. Мы вот отсюда приехали и поехали вот сюда. Здесь широкое место, и я как бы сориентировалась, что все направо. Вот. Значит, что у нас получается? Около этого дома, вот сейчас нам показывает человек здесь как раз. Он видел, как мы мимо проехали. Мы сейчас вернулись, но там, правда, 2 окуня поймали. Он нам показывает, что нам вот сюда. Видите? То есть поворот налево, получается, здесь идет. Узенький такой. Вот. Хорошо. Слава Богу. Да, вот этот поворотик, короче, запомнили. Запомнили. И мы вот берем такие. Прямо тут? Да, и там потом второй будет нам вот именно поворот. Сейчас вот мы первый проходим, а там еще будет второй, нам во второй. Угу. Здрасте. Мы ходили, но забыли. Все работает, отлично. Так, ребята, остановились мы в Захоботине. Тут вот какие-то домики стоят. Меняли карточку. Короче, ну там был целый процесс скидывания на память смартфона. Там у меня 129 гигов памяти. Так, на бревне каком-то сидим. Так что все нормально работает. Сейчас поедем дальше. Ориентироваться здесь сложно, интернета нет. И что, приключение космического зайца. Ой, под деревом-то надо бы как-то вот, чтобы это ветки не мешает. Наклоняйся, а мы немножко сейчас обойдем. Проплыли. Ой, да, нас развернуло. Да. Так. Да ладно. Все очень интересно. Так, а дальше-то нам куда? Ну вот, вот остров, и мы остров огибаем и пойдем дальше. Так, там домик. Уютненько тут. Уютно. Какие-то сложенные эти камни. Так, осторожно, тут камень слева. Так, и вот нам зигзаг отсюда. Заносит. Зачем ты вот сейчас заворачиваешь в тему бесплатно? Когда надо от острова отплыть. Ну, смотри, что ты делаешь. Нет. Надо только с этой стороны. С этой стороны. Вот впереди дерево я вижу и мост, да. Вот пропилено уже, я вижу, там пропилено. Так, вот здесь вот какие-то домики. Сова? Возможно, да, сова. Так. Впереди мост. И вот упало вот дерево вот в этом сезоне. Но тут уже пропилил народ. Ура! Ура! Ура, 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 ура! Спасибо тем, кто это сделал. Заносит нас немножко. Так, вот сейчас впилиться. Давай я теперь сейчас буду грести, только будешь помогать потом сразу, когда поворот пойдет. А сейчас мне надо войти сюда. Так. Теперь от камней отъехать. Нет, не отъехали. Здравствуйте. Не, вот сюда, на бок, на стремнину. По-моему, я. Нет, я. Ты сидишь? Ну, вставай тогда. Давай. И впереди камень я не заметила. Вот туда нам надо. Вот. Давай я встаю, а ты вперед.
Так. А там впереди прям камень. А ты попробуй. Нет, так прям он гигантский. Куда попробую? Надо... Куда? Вот куда грести надо? Подожди, кто? Я сижу, что ли, теперь? Или ты? Мы вперились в таком месте. Вроде как. Сейчас нас вынесет. Подожди. Мне, давай я пристану. Привставай, я погребла. А, подожди, нет. Попробуй вот так сначала. Как так? Давай сейчас. А, давай ты. Нет. Вот стремнинка сюда. Ой, и под твоей ногой камень. Зачем ты в ту сторону? Ты посмотри, сколько здесь камней. Зачем ты в эту сторону на камни лезешь, Поль? Просто поразительно. Что-то у тебя с головой что-то Получается. сегодня. Потому что вот у меня под ногами. Сейчас я выберу ноги. Так, давай я... Давай я вот так вот привстану. Давай. Давай, приставай. Двигай. Сейчас я вот сюда вот. Нифига. Лазит. Не. Ты разве привстал? Давай я привстану. Во, я стою на камнях вообще. Вот она я. Давай вот сюда вот. Ой, ну нифига мы себе, я прям на камнях стою капитально. Глупости. Вот так. Тогда вперед лучше попами двигать, как мы делали раньше. Ладно. О, все, пошло. Ой. Так, мы присели. Самокат. Я сижу, а потом ты войдешь на них. Да, как-то мы не зарулили тут. А ты вылез? О. Так, что, мне тоже вылезти? Или ты сможешь меня снять? Впереди камень. Вот нужно вот туда надо, Мася. Иначе не получится. Весла еще как-то эти. Так. О, вот так вот теперь пошло правильно. Вот. Теперь тебе успеть засесть надо. Так, и не впериться нам вон в те еще камни впереди. Опа. Ну, сейчас мы должны сойти. Сел? Да. Все, пошли. Поехали. Опа, так, и сейчас пороги будут. У нас впереди сказали. Самые большие. Фу. Красивая травка. Вон порог впереди. Так, ну да, бревно и камни. И там за камнями нужно сразу было налево и сразу направо. Мы не вписались, да. Мы не видели даже эти камни под водой там. Так, вот самый большой порог будет. Так, готовились. Так, значит, ну что, по перекату пойти. Снимаешь? Да. Прямо все. Ага. Так, где тут? Вот здесь вот. Вот. Ближе к правой этой штуке. Так, давай прям на нее сейчас пока идем. Да. На нее, потом завернем. В последний момент. Так. Пошли. Опа. Так, опа. Ой, у тебя наклонилось. Ай, вот прошли вот этот. Вот как оно. Красивенько было. Порожек. Приятно, да. Воды много, так вообще классно. Так, по порогам. Потом я помню, что... Виадук сейчас будет. Направо. Виадук будет сейчас. Но направо, но в какой-то во второй рукав.
Сейчас будем смотреть. Так, ну что, разворачиваемся. Где мы? Помнишь этот мостик? Я помню, как мы его проходили. Да, Ага. да, только здесь... Сейчас легче было, правда? Вот Сейчас там легче. где-то вот Водички, тут. ну, Где-то вот там. вот там где-то. Я так понимаю, что... Ну не туда же, правильно? Ну да, да. Так, сейчас. А вот сейчас будем проходить череду домиков. Не, ну я сейчас все-таки уточню, сориентируюсь. У меня тут рядом. Ой, опять кто-то звонит. Что они сидят, очень интересно. Так, вот такой вот, ну, виадук, поскольку здесь есть вот еще трубы такие. Для чего, не знаю, какие-то трубы. Труба какая-то одна или две даже. Вот. И мостик там деревянный. Ого. Проедем второй. Проехали. Все отлично. Так, вот здесь вот пристань, тут в удовольствии себе вот живет. эта беседка, вот это вот тоже. Да, я помню это, да. Беседочка. Все, и вот сейчас вот будет череда домов, а потом опять дикое место. Дикие места. Ну, сейчас, Вон она сидит. На нее похоже очень. Какой у вас красивый домик! Старались. Красиво. А где ты в окне видишь? Нет, она сидит на ступеньках там вот. Под крышей на ступеньках. Надо же, это она, по-моему. На нее очень похоже. Как раз последний дом. А нет, вот еще есть домик. Но на нее прям очень похоже. Ну, дыма нет, туманообразного. Ну да. Вот еще одно такое пушистое дерево стоит. Да. Вот это ива, по-моему, да. Это ива, просто какой-то особый вид ивы. Но мне почему-то кажется, что вот... Да, вот мы, наверное, с ней говорили, да. Потому что здесь домик далеко. Здесь какая-то сараюшечка стоит. Да, вот она последняя, видишь, и последняя ее практически дом. Так, ну ладно. Нам осталось, кстати, до стоянки. Ура! Не так много. Чему мы очень рады, потому что там же еще рыбку делать. Становиться. И может еще порыбачить. Смотрите, какой у нас тут поворотик. Крутой. Красивый. Да. Тут 4 утятиуса сейчас спрятались от нас в траву. Вон они, видишь? Так. А это островок, наверное. Вот это мы помним. С чем? С тополями и березками. Так, и сейчас у нас резко налево будет. Ой, сейчас красиво тут так. Вам во все стороны рукава. Так, вот он поворот. О, красивые какие камни. Березки стоят. Зачем ты вот это делаешь сейчас? О, ты куда ты поворачиваешь? Так интересно, как ты гребешь. Я удивляюсь тебе. Так. Ну вот, видите, какая красота. Темное место. Да, так темнота. Такая манящая темнота. Гора. А, точно, там гора, ребята. Вон вверх скала. Или что это? Или это дерево? Так, вон домик еще один. Отличное место. Вот этот домик стоит. Смотрите, кто-то камней вот так вот натащил. Из них можно строить что-то, заборы, какие-то печки, стол. Здесь вот домик такой, на отшибе. Интересно, как они сюда добираются, как будто дороги нет. Наверняка есть какая-то тропинка, как будто тропинка здесь. Ну, это не очень-то удобно. Ну вот Ильюха ездит на лодке, да, к себе, ну когда разлив идет.
Красивое место. И главное, что домик один, никого рядом нету. Так уютно. Всё есть. Мне кажется, я помню этот дом с бельем и бутылками этими вечными. Эти бутылки уже я запомнила, мне кажется. И белье тут А все вон там время. вроде еще один домик. Ага, да, вообще. Пристань там еще одна. Мгм. Я вот бутылки помню. Что за бутылки такие? А, наверное, шампуню, там стирать, все это поставили. Здесь они всегда стоят. Это банька уже, банька такая. Ну, это, наверное... А, нет, вот там вдали еще есть домик. Кажется, нет, это не последний. Пристань своя такая, лодочка, как уютно, хорошо. Ее сильно рыбачить можно. Мгм. А у нас на Дону вот проблема была с затоном, у нас пристани раньше не было. И мы прям приходилось там еще по грязюке грязь месить каждый раз. Сейчас уже пристань сделали, да, такую хорошую пристань. Очень красиво, чистенько. Тут вот сейчас много сказали на Ладоге ветрено здесь. Вот Тут везде перспектива. Ребята. Ё-моё. Так. Что там случилось? Аккуратно. Опять? А, ну и как оно? Момент истины. Два этих дождевика справили, гермо, так называемый гермовал. О, мокро здесь. И здесь мокро все равно. Но не сильно, чуть-чуть как бы. Мой вот спальник ты вверх положил. Для Надо смягчения. вверх. Да, и вот он немножко влажный. Представляешь? А почему у тебя что, стянулось этот Нет, дождевик? нет. А как он? Непонятно. Вот в том-то и дело, что нет. Непонятно. Ну ладно. Но здесь всё-таки Вот такое вот местечко. мокро, Рядом но с вообще базой. и хорошо, что тепло, а так вообще неприятно. Неприятно здесь. Так, ребята, все, тент стоит, палатка стоит, Николюсенция там все распределяет внутри. Все, курилка курится от этих комаров. Все, и мы под тентом. И лодка на месте уже, все в своем. У нее такое тоже среди травы местечко хорошее. В общем, стоянка нам нравится. Она просторная, много мест, можно куда-то туда сходить, Стол, сюда. много дров, лавочки. Да, главное, дрова есть. Много дров, да. Лавочки там, очаг есть, главное. Стол мы сейчас дождевиком прикроем, и он будет симпатичный. Так что все хорошо. И главное, что мы встали, и дождь пошел. Мы вовремя встали. Такой какой-то, знаете, такой упорный дождь, не частый. Вот. Он уже как бы чуть-чуть начинался, но, в общем, мы не промокли. Ура! Так, ну что, я-то немножко отдохнула в палатке, а Коля-то сразу бросился ловить. И у него было... У тебя сейчас 2 схода было, да, только? Щука и что-то еще, да? Понятно, да. Ну, скорее всего, тоже, но главное на разные плюсы, и вроде не такие тупые, чтобы... Вот такая наша новенькая стояночка. Какое-то бревно Прямо здесь вот на этом месте, причем и рядом. на этом же месте. Ничего себе. Вот здесь же, да, в этом же Угу. месте. Не, ну я считаю, что или разогнулись еще, разгибаются же они. Если ты много ловил вот на эту, Вот на эту я почти ничего не ловил. Никогда. Сравни с новыми крючками. Вот, и видите, мы на это бревно, когда подъезжали, мы даже на него присели слегка. А потом До этого у меня съехали. был сход, я ловил тему дичь. Сейчас я... Угу. Вот туман с Ладоги, и прям тянет с Ладоги прохладой, но вообще ночь будет темная. Так, стоянка большая, но знаете, ребята, вот здесь вот, видимо, для бани сделано. Вот такая. Боже, какая-то даже швабра там какая-то сделана. И у нас, знаете, здесь стреляют все время. Стреляют. Вот, слышите? Стрельбища какие-то.
У нас очень принято вообще в стране, в самых красивых местах полигоны и военные части у нас стоят. И вот здесь вот столько людей отдыхающих. Там же озеро Судаковское, по-моему. Помнишь, мы хотели на него поехать и не попали? Вот. Потому что оно оказалось закрытым и заболоченным. Помнишь, мы смотрели с тобой. Ну вот, и вот там где-то вот стреляют, потом, да. Ладно, стреляют, там вот еще, мы там вот не остановились, проехали. А стояночки, которые я мечтала, но она была занята. Ну и, кстати, здесь лучше, там прям скала и открытое место. А здесь там домов рядом много. И домов много, да. А здесь вот у нас напротив как бы дико, и все. И это самое, и что-то прям не только стреляло, но и взрывалось. И какой-то самолет долго гудел сейчас. Но, слава богу, сейчас все успокоилось. Там вот турбаза Тихий ход, вот здесь, рядом. Вот, но она нам не мешает. Там тихо, спокойно. Вот. И сегодня, ну, вообще-то Николай, Коля нам говорил, что будет костер делать. Я говорю, что ты говорил, что будешь костер делать, все мы приготовили уже. А у нас без вариантов, у нас два окуня. Вот. И вкуснее всегда, когда вот приготовлено сразу, да. Сейчас без уксуса будем. Ну да. Да, так у тебя уже сошло. Одна и та же рыба гигантская сошла 2 раза. Прямо около лодки, да, вот у нас есть такое видео. Вот, и сейчас вот еще там с окунёк сошел, сейчас 2 щучки, ну, в общем, что-то, причем с разных блесен. Ну, вот так. В общем, холодно, и холодная ночь будет. Вот такая поляночка интересная. Но здесь светлая она, есть где как-то перемещаться. Там у нас была камни, стоянка вот в предыдущих сериях, покрытая мхом, ну красивая такая, мы прям стояли среди цветов, все это. Ну там такая чащоба, вот 2 тропинки было, ну такие чащобные вообще просто. Вот, а здесь хотя бы все как-то так. Какой симпатичный туманчик. Наше озеро очень холодное. Гораздо холоднее, чем речка эта. Поэтому... А вот, кстати... Да, там выход в наше озеро. Угу. Так, ребята, вот замариновали окуней. У меня, к сожалению, было здесь еще 2 схода. Один раз щука, второй раз непонятно кто. Скорее всего, тоже щука. На блесну черноспинка. Второй раз, давно уже не было поклевок на блесну черноспинка. Вот. А вот такой вот у нас костер. Сейчас будем их печь на решетке. Будет чем-то похоже на блюдо горячего копчения. Сейчас подбросим еще пару веточек. То есть будет у нас таким вот образом. Для огня самые лучшие. Еще очень хорошо разжигать костер с помощью свечки и бересты. Ну, если есть масло, его можно тратить, то тоже. Сегодня был небольшой дождик, поэтому таким вот образом. Поэтому мы будем стараться испечь.
Вот такой вот у нас костер красивый, ребята. Почти горячего копчения получится. Угу. Фаршированный вариант. В кожуре, в смысле в чешуе. То есть какой у тебя там рецепт? Ты туда шкаф ты делаешь? Или ты уже рассказал? А если будет тебе понравится, я тогда скажу. Так сейчас пока не надо. Ну почти как на концерте. Я сейчас вспомнила как. Ясно, ясно. Было очень вкусно. Неужели ты в кожуре тогда готовил? Да, конечно. Он уже был большой, такой попробовал. Он трудно чистятся толстые окуни. Легче стирать, либо стирать кожу, либо делать в кожуре. Потому что у них броня как панцирь становится. Да, Аликуся в детстве своими маленькими пальчиками чистила этих гигантских сеткой пойманных лаптей. Ну, кстати, судака легче почистить, а вот окуня крупного у него вообще прям броня такая. Броненосец. Здесь кто-то для нас дрова приготовил. Ну что, я думаю, все. Угу. Так, ну что, ребята, супер момент. В ночи на новой стоянке. Ну вот сейчас рыбу будем есть. На костре жжем мусор. Да, почти горячего копчения. Так, ну пробуй. Я тебя засниму. Вкусно, нет? Так, открою. Потом мне. Сначала попробуем большого окуня. Так вот его. Открываем, он у нас фаршированный. Угу. Но мне нравится. Даже сочный и не слишком много соли. Во-первых, хочется горяченького сегодня. Давно не пили. Можешь маленького попробовать, может большого. Нет, я буду большого. Маленьких Якуська уже попробовала. Так. Это достаточно сочно. Так, вроде не пересоленый. Угу. Ну как? Слишком луком вкус идет, но вообще очень вкусно. Да. У тебя прям много-много лука там внутри, да? Ну да. Попробуем кусочек маленького. Маленький, кстати, немножко отличается. Попробуй. Да? Ой, рыбкой пахнет. Класс. Маленький мне больше нравится. Он прям настоящая рыба-рыба. Вкус самый вкусный. Какой только можно высший пилотаж рыбы. Вот это да. Слушай. Эх, какой классный рецепт. О, вообще супер. Да. Ну, просто кожа тоже вкусная, но мы кожу, наверное, уже не сможем. Она у нас с этим. Майонеза у нас, по счастью, много. Вот так вот можно готовить рыбку. Это очень-очень здорово. Так, вступила. Угу.